How to enter? You need the message pit crew ready or some or whatever it was. After your pit request. So that comes up in like 20 seconds. Locking enabled. So I need to do it 20 seconds before I pit. You can do it the whole lap before, like on the first straight pit request, you're done. Normally I'm good to go. I will just come back in 2 minutes. Okay. Fine. One, two, three, radio test. If you can all hear me, please stay on standby. We are about to start the starting procedure countdown. Yeah. Please okay. Do a test there as well, just to see how it goes. Microphone activated. Yep. Best of luck, you know what to do. Keep in mind it's a very long race. Hello guys, as I've said, you've got about a minute and a half, 2 minutes to until we have to press send. So if you're not in the server, you won't be in the race. You've got about a minute. Thanks guys. Yeah, I was not here. What did he say? Last call to get on the server. Ah, okay. By the way, I gotta ask a quick question. Who is Sanya and why is she spammed? Sanya is my name in Russian. It's just one of the ways to say it, so. And people do it just to cheer me up. funny. Because I have, like, my girlfriend is named Sanya, so that's lovely. Nice. I'm not even making this shit up. Yeah.
Again, best of luck. I'm signing off. See ya. Thanks. Guys, 30 seconds to join. 30 seconds to join. Блин, надо зайти в Zoom. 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 Где это Zoom? Все, нашел. Open. Этим заниматься. Display name. Все. Зашел. Я извиняюсь, уважаемые зрители. Что мне приходится так делать, но... Так. Join with video. И я тут переворачиваю. И готово. Все. Теперь я в зуме. Всем привет, дорогие зрители. Вкратце скажу, 24 часа Лимана виртуальные. Да, гонка будет длиться целые сутки. Я поеду старт. Вчера мы откалились на 7-м месте. Я ехал квалификацию. Да, в гонке едет Макс Ферстаппен. И да, в гонке едет Монтойя. В общем, самая крупная гонка вообще во всем симрейсинге, поэтому я как бы дам вам возможность просто насладиться этим всем. Поначалу буду... Hello guys, sorry, you're all in. It's just one of our teams on site, so it's our Montoya car, so we're just waiting for them. So just hang on a second, bear with us. Thank you for your patience. User entered your channel. Поэтому буду с вами не очень много разговаривать поначалу. Даже больше, наверное, вообще не буду, потому что нужна концентрация, все дела. Сейчас я, кстати, окно открою. Так, сейчас я выйду, все проверю. Сетап. Есть.
курсе, что у меня игра CSGO стоит, но я не в курсе, я... Я тут не у руля, это не мой канал. Да, ребят, еще на... О. Короче, еще на канале СМП есть замечательный стрим. Евгений Слипчик комментирует гонку. Поэтому... Все, ребят, это пригрит, если что, поэтому... Ай, так, все, надо все сделать, как должен сделать. А, здесь я все проверил. Все готово. Сетап. Загружаю заново. Load. Топливо. Норм. Передача. Норм. Резина. Норм. Тормоза. Норм. Шасси. Норм. Подвеска. Норм. Аэродинамика норм, электроника норм, дифференциал норм. Ну, я готов. So, can you hear me? Yes, yes, I am. So, I just, yeah, the setup is right. So, basically, that's all I need to check before the race, yes? Yes, that's okay, all you okay. need to do. If it's all right, hit drive and safety car mix, and you know, turn the car off. All right. Locking Если что, вот это пс, это делаю не я, это у них в TeamSpeak такой, когда кто-то, я так понял, микрофон из рейс-директора, кто-то микрофон включает, такой звук пс происходит. We are at 30 seconds to start the formation lap. Cars should abandon their position once the car on the right has moved. Only after the car on your right has moved, you may start moving. We are at 20 seconds to start the formation lap. Again, reminder, discipline in the pit lane is crucial and it will be followed to avoid the accidents we had during the test race. We are at 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Green flag, start of the formation lap. Do not forget to press drive. Спасибо, ребят, всем. A reminder, you can be in line during the formation lap. We need you to group up
after the Porsche turns. Like that, this allows you, the fact that you are in line allows you to zigzag to ensure tire temperature. Okay, for any cars who didn't press drive and are still in the pit lane, you can stay at the end of the pit lane and join the back of the join the race from after the formation lap from the pit lane. So stay in the pit lane and you can join the race after the green flag has dropped. Thank you. By the way, it keeps showing me the thing that I'm driving too slow and now says to go back in the back of the line. Ignore it. If there is a penalty, we will remove it. Follow the car that you're supposed to follow. Okay. Бродбен сзади, Бродбен предпоследний стартует. Да нет, тут, ребят, тут у BMW все настолько плохо, что, ну, вы поймете. Тут BMW вообще не едет. Вот именно на прямой вы увидите, какая разница. Поэтому, ну, по идее, вначале я должен ехать медленнее остальных. Но потом, из-за того, что BMW лучше работает с резиной и с топливом, под конец мы должны наоборот. Лучше темп иметь. Поэтому ну, поначалу была тестовая гонка, буквально она вне стрима была, она буквально okay, была. Alex, in mind, it's a very long race. Be safe. Yeah, copy. Сиги же второй отквалился. Ну
Не знаю, что тебе на это ответить. Я не Сиги. Просто я же не придумываю, сами все своими глазами увидите. Yeah, the game is going crazy. Saying me to pass somebody. Okay. So, we're coming about to prepare the start. Again, exiting. The Porsche S's do not get to be side by side. I see that the head of the LMPs is already taking the initiative. Thank you very much. LMPs to grid positions. LMPs to grid positions. Pole position will dictate the pace. Pole position will dictate the pace. LMPs in positions. You did it well before. You're not doing it properly now. Side by side. LMPs side by side. Leader dictates the pace. GT cars to grid positions immediately. GT cars to grid positions immediately. What is going on? Gentlemen, close the gaps. Close the gaps. Otherwise, it will not work. GT cars, the line is still too long. GT cars, the line is still too long. GT leader, the gap you did on the practice start was excellent. Let's do the same gap again, please. For some reason, the BMW should be on the left side, but... We will report it, we will report LMPs it. LMPs have started, GT's okay. On standby, GT's on standby. Side by side, gentlemen. GT cars go, GT cars go. We have started. Wait, overtake. Yeah, he will pass me back anyway. Just to not waste time.
Надо собраться. Yeah, I don't know, but yeah, we'll talk later about it's done, this. It's done. I don't know, but it's okay. Keep pushing. I have no damage, so I guess it's good. Okay, perfect. Я не знаю, что он делал. Я ему полез внутрь, он мне вообще, мне надо было прям даже за поребрик внутрь ехать. Он мне просто места не оставлял. Slipping, please use TC4. Okay.
же оно едет напрямую, это пипец. Ну как этому сопротивляться, вообще непонятно. Зато я его не догоняю. Ну, только под конец прямой. Да уж. Where did the Porsche go? The one which was behind me. I think it has connection issues. It's blinking a bit. Yes, I think too. Ferrari is quick enough to catch the guys in front. Yeah, I see. So stay behind the thing. When you're gaining on the Ferrari, you can even use safety car mix to save even more fuel. Okay, copy. Yeah, the Porsche is disconnected, I think. Good. Good for us. Can someone check which tires are they using, or it's not possible? We can't. We can only use tire streams to check. Best you can do is check yourself. If it's a yellow sidewall, they're on mediums, but I think that everybody is on softs.
Не повезло, пипец, с трафиком. The Porsche in front has a drive penalty for jumping to start. Ребят, читаю чат прям по минимуму, извините. Пока что вообще нету. Времени на это. So the Corvette is still has to pit to serve the penalty, yeah? Yes. It will serve it at the first stop. Exactly. Серблайн уехал. Капец. Сколько я прыгаю напрямую, это просто капец. BMW прям сзади вообще не едет. Желательно бы, конечно, нам с Феррари просто поехать вдвоем. У Корвета все равно штраф 6 минут. Думаю, он не понимает, что нам лучше обгонять друг друга. А, ну да.
Да я бы, блин, с удовольствием погнал бы, но у меня прямика тупо нету. Сейчас они меня вдвоем пройдут сейчас, скорее всего. А, нет. Use mix 4 until Indianapolis. Use mix 4 until Indianapolis. Mix 4 is quali? Yes, sorry. I'm using quali all the time. Ah, okay. Ничего себе, ты смелый парень. Я мог и не отреагировать в целом. You can use 7 lit per laps if you want. It's okay with your fuel. Yeah, but I'm already pushing, so I cannot even go 7, I think. Okay. You guys still plan to do double? Yes, double. Трубочку с водой, ну да. Ну нормально, здесь прямики длинные. Все, сейчас его пройдет. Мне бы его тоже пройти, конечно. Ну это вообще смешно на это смотреть, правда.
на такие прямые. Меня обогнал Макс Ферстаппен, кстати. Круто. Походу это судьба нам ехать втроем. Как только... Be careful with the LMP2 in this lap. Окей. Бля, чел. Бля, это кто? Что это за гений? Дайте угадаю, это Опмер, наверное. Ну, ладно. А, это Хункаделия был? Ну, удивительно. Вот это я понимаю, вот это вот равные силы с вот этим парнем у нас. Повезло.
Excellent job. Успеет меня обогнать. Должен. Я в телевизоре. А чё, мою вебку показывают хоть вообще? Камеру из зума показывают? Хоть раз показали? Сосалку, блядь. Прикольно. Блин, еще горло так заболело. Макс хорош, кстати. Доверился. Дайва сочная была. Если бы я... Yes. Короче, ладно. Thank you.
Трасса сканированная, конечно. А какая еще может быть? Какие мы в классе? What's our position right now? In class? You are 6. Okay. В таких моментах прям вот хер знаешь, что делать. То ли он тебе задайвит, то ли не задайвит. Непонятно вообще. Опять пролетел я этот поворот несчастный. Надо будет, наверное, мне FPS, ой, господи, FPS, графику пониже сделать на следующие стенты ночные. Потому что у меня... Что ж так не прёт-то, а, с трафиком?
не могу от этого медленного чувака на BMW уехать даже. Не, ребята, если вы так будете гоняться все 24 часа, мы никуда не доедем. Это tricky. Я его забит stupid. Yes, yes. Я вижу драйвер. О, корвету не повезло теперь. Выход нужен лучше. Я боюсь к ним на торможении подъезжать, потому что, ну, АБС. И, как бы, если я заторможу позже его, мне придется ему в жопу приехать. Блин, чуть не хватило. Грязный воздух.
Тут у ГТЕ грязный воздух, блин, жестче, чем у формул в реальной жизни. Do you think I can downshift more aggressively? Timo, if you're watching. He's not here? Yeah, yes, I think he's not here. Okay. Sorry, I was getting my webcam ready. What's up? Can I downshift more aggressively? Please avoid. I don't want to risk it with the engine. Okay. It's a 24-hour race still, so yeah. I did lower. I did test quite a bit of aggressive driving, but let's not risk it for 1 or 2 tenths a lap. Господи. Парень реально едет шиканы. Медленнее ГТЕ. So, where on track do I need to do the pit request? Maybe for Timo. You can do it right now. Okay. Make sure to deselect tires. Yep, just refuel and that's it. Yes. Actually, be careful.
we can only jump one car, which is the Ferrari, so switch tires. We cannot jump anybody else because the gap is already more than 20 seconds to the P3 Porsche, so change tires at this stop. Okay. So I put new soft? Yeah. Yes. Our plan didn't exactly work out, we lost too much time here, so it is what it is. Be careful with the pit entry, you haven't the right off. Yeah. You can't cut the white line, oh sorry. I mean, I can cut it with one wheel, I think. No, my, it's okay. Yes, I know. I think we can change the tire. It's okay because, yes, as you say, the GT just being is very. We can change the tire, yes. Okay, copy. It's a shame because I started to catch the Ferrari quite a lot. If you feel that it's worth it, you can stay on the tire if you feel comfortable. If you feel comfortable in the tire. It's already quite tricky to drive, so yeah, we'll change. Yeah, okay. Change then. Okay. Everybody in the pits. Yeah, that nice first end. Very good job. The lap was a 358.11. So when it says fuel 31, tires 20, it's gonna be 51, yes? Tire what? Yes. Okay. Если что, ребят, здесь хитбокс есть в питлейне, поэтому я аккуратно пытался въехать. Я думал, он передо мной будет прям стоять. Be careful with the fast lane when you start. Okay.
Вот все равно разницы нет. Смотрите, ребят, что сейчас будет происходить. Я еду на самый богатый смесь. Нормально, да? О, господи. I have a feeling that Ferrari is much quicker on a new tire. I mean, when it's fresh. Can it be the case? I don't know. That is very true. The Ferrari is the quickest car over one lap. Okay. Этот ЕС-хит уже два раза мне в самом неудобном месте попался. Я, по идее, пятый. Сейчас еду в своем классе. Не, я не восьмой, я пятый. Ну, либо кто-то на пит не заехал, либо кто-то резину не поменял, не знаю. До этого я был пятый в своем классе. And also, how can I know if they switched to the driver? That's something you Pierre can see? Different name. You see it now. It's not Nielsen. Ah, okay. Other than that, no. Back in 2 minutes, then I'm gonna go on the practice server for a couple of laps and get ready for you. Okay. Там какой-то киберспорт выехал, по-моему, на Феррари. Потому что другой пилот. Pierre, what's the fuel target for me now? 7.1. Okay, copy. I will tell you if you need to change. Yeah, normally it's really hard to go above 7.0, so I think it's fine. Okay, okay.
Если это Феррари улетело просто. Блять. Испугался, я думал, бутылка упала. Извиняюсь. Back, then we have 5 laps to go, so I can start joining the server, okay? Okay. Here, it looks like there's like cars in front of me who didn't change tires. Is it possible? Can you repeat, please? There is a Porsche and the BMW. The Porsche is a lap down. Ah, okay. And the BMW didn't change tires. The BMW did what we were planning, basically, jumping a car because they were in P2. Or yes. Was it the... It's BS. Ah, okay. Подсос от ЛМП работает, да. Феррари улетела вообще без шансов. Timo, can you put the push to talk, please? I will.
start. Вау, мне не помешал ЕС-хит. Бывает ж такое. If he doesn't hit, your passing will be recorded. Say again? If he doesn't hit, your passing will be recorded. Okay. Yeah, we'll just pass him. I want to pass him before Indy. Можно догонять, кстати, в слипстриме, было бы неплохо. О! Наконец-то. Чё с Феррари? Чё он... Я его догонять начал. Обратно. Это тот самый Порш, который мне места не хотел оставлять. You're fifth. Okay.
пытался вот распороть горло и просто достать всю дрянь, которая там застряла, болит пипец. The BMW behind you is very, very slow. Yeah, I see. Okay. Нужно еще одну таблетку бахнуть. Did NGB change tires? Or no? Yeah, they did. Я вообще не знаю, как редлайны. У меня лично нет понятия вообще, как можно ехать на BMW, как едут редлайны. Это прям... Это что-то прям... непонятное для меня. Это даже более непонятно, как... для меня iRacing. То есть я iRacing тоже смотрю иногда, как люди едут, не понимаю. Здесь я еще сильнее не понимаю. Guys, do you hear me? Yes. Yes. Discord crashed for me. Oof. I thought I lost connection. Okay. Oh. Надо запомнить. Все, что-то я отвлекся. Блин, только догонять начал Феррари и ошибся. Alex, how many laps do you have left? 9. Okay, at 5 I will start to join. Are you constantly on mix 4? Yes. Is it bad? No, no. No, no, you're okay with your diet, Jim. I'm constantly having like a fear that I'm doing something wrong. That's why no, I'm man, so... No, man, you're amazing. No, no, it's okay. Блин.
У меня какое-то постоянное ощущение, будто непруха какая-то с трафиком. Догнал чуть-чуть. Я пока без понятия, могу ли я стримить. Ну, тут, короче, такая система, тут не сделано так, как в других симуляторах. Здесь нужно выходить с сервера, чтобы не была на него большая нагрузка. То есть, когда ты не едешь, тебе надо выйти. Соответственно, ты не можешь наблюдать за гонкой. Соответственно, что мне еще делать, кроме как транслировать на своем стриме официальную трансляцию. Если этого нельзя делать, то смысла в стриме я не вижу. Именно, ну, моменты, когда я не еду. Придется делать отдельные стримы на каждый стинт. По-другому я это не вижу просто. Либо чего, показывать мой стул на протяжении 6 часов, которые вот сейчас я отъеду свой стинт, у меня будет пауза где-то, по-моему, часов 6. Вы же не хотите смотреть 6 часов на мой стул, правильно? Поэтому, не знаю, я еще раз спрошу, я там узнавал до гонки, но мне так и не ответили, могу ли я смотреть трансляцию. Если нет, то... то не знаю. Показывай стул, ну вы что, ребят? Я же понимаю, что на ютубе контента на тему симрейсинга хорошего мало, но не настолько же, чтобы вы прям даже на стул мы хотели бы смотреть. Я же пойду, ну, пойду спать сейчас. Я болею сильно очень, мне надо пойти поспать перед тем, как я в 3 часа ночи поеду, поэтому чего вы тут смотреть будете? Короче, не знаю, сейчас придумаем что-нибудь.
Догоняем Феру. Зачем делать мне ничего? Точнее, ну, они начнут стримить, у них начнет падать FPS. Зачем им это надо? Они же не виноваты в том, что я стрим подрубил. Слава богу, срезку не взял. Это очень хорошо было. Ребят, тут всего 12 срезок. 12 срезок делаешь и проезд по питлейну. В втором секторе теряю много, потому что она валит напрямую. Сейчас срезок ноль. Пока что. Это хорошо. Ortimo, 5 lap remaining. Okay, I will be joining in. He has 6 on the stream. But it will be 5. Yeah, it's still too early. Like, next lap. Okay. Я на BMW M8. Thank you.
Пока что это выглядит так, то что первая тройка вообще улетает в космос. Потом Феррари, мы, и еще BMW сзади, и остальные медленнее едут. Там корвет, да, но у него штраф в 6 минут. Поэтому, ну, пока что гонка, конечно, длинная, но пока что он сильно позади. А вот темп одинаковый абсолютно у меня с Феррари. So, yeah, it's 5 laps. Okay, I'm here. I'm gonna start joining now. Are you on Zoom, Timo? Yeah, like all the time, almost. So. Okay. Таблеточку. Тихо. Ай-яй-яй. Промазал.
Монтойя старший едет за мной, надо с ним аккуратнее. Он не совсем понимает, что происходит иногда. Все, что я пытался отыграть за один круг, мне все обосрали. А, младший, ну у меня тут просто написано Монтойя, я поэтому... Младший, ладно. Вот старшему там иногда плохо. Блин, а мог уже в 2 секунды заехать к нему. Да, такая судьба GTA. Да не, понятно то, что и они бомбят, типа, блин, не повезло, он попал здесь в трафик со мной. Ничего он не мешает. Короче, длинные гонки это тупо... Alex, when you can, select me in the pit. Alright. Done. Okay, amazing. Максим. Максим, здравствуйте. Здравствуйте. Не может быть 3 минуты проигрыш. Red line is going for 15 laps. If anybody is interested. Okay. Yes, I see too. If it's gonna be to do 15 laps, if it's 660, then it's quite manageable without losing time, I think. It is 660. Okay.
They are using qualifying mix on the straights, but they are short shifting a lot. They shift when the in-car dash goes to red. Okay. Just something to note of if we change strategy. Okay. Да, у нас 3 восьмерки. Блин, он же мне полезен, да? Или нет? А, не, нормально. Я, наверное, куда-нибудь в другое место поставлю камеру в зум, чтобы... А то у меня чисто подмышки камеры смотрят. Опять Феррари начал догонять. Уже поздно. So, just to talk about the pit stop again, I select you, Timo. New tires. Fuel. And then, basically, when the pit stop is done, you take the control of the car. Yeah. The end of the pits, make sure you're in first to get going, because there's a second delay after the pit stop ends, and I take over, so the car will gain some momentum. You want me to stay on first and put throttle? Yeah, full throttle. With some clutch so it gets going. It will shift to neutral for me, but the car will gain some traction in that period. Okay. And I'm not switching off the pit limiter.
No. Okay. Damaged car on the approach after Arnarsh into the Porsche curves. It's on the right, Alex. Keep it cool. You are gonna approach it now. How many laps? I box this lap. One. Okay. No. Next lap. Yep, sorry. But I already did the pit request. Is it a problem? You know. Having lags with the server, bullet as we speak. I don't know. It's maybe many driver change. Yeah. I thought it also only lagging for me. Не должны были лагать. So if I already pressed speed request, I don't need to do it again, yeah?
No, no, no. Leave it as it is. Nice, the Ferrari can go an extra lap. I think we will have to adjust our strategy. I will try to go for 15. Okay, if you want. Okay, box, box. Yes. Hey, Jabalax. Porsches are in the pits as well. Which is not the best of signs. Even though it's only them. Yes, excellent job, Alex. No contact, no track limit. Perfect. Well, I had some contact, but yeah, thanks. It wasn't even reported, so I guess it's fine. Very small contact. It's okay. We are 38 seconds behind the Porsches. Behind the leading Porsche. Wow, okay. That's a lot. Can you see the timer? Yeah, it says okay. I gain control in 23, 22. Okay. Yeah, just when it's soon to the end, I will just put throttle and clutch as well. Yeah, yeah, full throttle and some clutch. Okay. By the way, always park the car a bit towards the left, facing left, not like this straight. Oh, alright, okay. Alright. Yeah. All good? Yeah, yeah. Okay, so perfect. I can leave? Yep. Yep. Я забыл, как выйти из игры. Я вам говорю, я когда начинаю нервничать, я забываю самые элементарные вещи, как из игры выйти. Ну потому что, мало ли, блин, эта игра такая прекрасная, что что-нибудь не так сделаешь, все сломается опять. Sorry for a stupid question, but I can leave via escape, right? Yeah, yeah, yeah. Okay, so... Короче. I think the car behind didn't change tires, or is it a lapped car on track? I will see. The 88? I don't know, whoever is behind me. Are they a lap down or what is it? You're just behind the 88? Yes, yeah. It's lapped car. It's lapped. Okay, I guess I let them go if they're quick, but not easily. Sound muted.
да, минус две позиции, нормально. Конечно, хотелось и Феррари обогнать, но темп у нас в целом одинаковый, просто не везет. С трафиком что-то не перло. А так в целом. Сейчас я узнаю. Насчет трансляции. Нет, тиммейты не стримят. О, твичевский чат. Здравствуйте. Так, ну чё, получается, сейчас я посмотрю план. Yes. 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 Так, я посмотрю план. Сейчас получается ровно 6 часов. Ровно 6 часов. А, ну. Короче, примерно на 5 минут мы опаздываем. Но это, наверное, из-за того, что гонка чуть позже, по-моему, началась. Так, ладно. Мне ехать... Мне ехать в 3 ночи. То есть через... Понятно, короче. Ну чё, готовы смотреть на кресло? Девять часов готовы на кресло смотреть? Зато за 9 часов можно выспаться, отлично. Ну, мне не отвечают насчет бродкаста, насчет того, могу ли я смотреть, но... Я помню, тут отвечали, тут есть Дискорд, отдельные серии. И, ну, короче, писали то, что можно смотреть, но надо потом какие-то статистику просмотров им скидывать. Поэтому я не знаю. Я давайте посижу еще какое-то время. Но что-то у меня нет желания сидеть. Нельзя в спектакле оставаться. Сервер и так перегружен, понимаете? Там просят всегда это обязательно выходить. Покажи нам гонку хоть. А как я вам покажу? Она не сохраняется даже. Вот, к сожалению, в плане... В плане просмотра Лиман, вот именно с глаз пилота, это очень печально. Потому что я вам ничего, по сути, не могу показать. Ни реплей, ничего не могу посмотреть. Ни как мой тиммейт едет. Все, что я могу сделать сейчас, это просто зайти на прямую трансляцию официальную и просто ее смотреть. Это все, что я могу сделать. Надо горло фиксить. Да я знаю, что надо. У меня ангина. Мне мама сказала то, что, ну, я лечиться не умею вообще, и мама сказала то, что мне сегодня ночью должно стать очень плохо, по идее. Ну, так обычно происходит, поэтому не знаю, надеюсь, что все нормально будет. Ну, да, сейчас...
Yes. Is 6.66 exactly. Красная кнопка это фидбэк выключает. О, 9 часов. Блин, на самом деле я думал, что все попроще будет. Ну, сейчас я узнаю, что мне делать, потому что, ну, канал не мой, поэтому я не могу делать просто то, что мне захочется. Я сейчас узнаю и... А в 3 часа ночи ты сколько подряд едешь? Два. Короче, я вам сейчас скажу. The 88 will pit in 2 laps, I think. But you're faster than the 88. Yep. Хункаделли стримит свои стенты, сейчас едет. I do, it's the Ferrari. Так, я выключу звук, потому что... I am you. Хункаделли стримит трансляцию? Да не, нормальный график, я не хочу днем ехать, мне не нравится езда днем. Мне гораздо приятнее, когда я сижу в темной комнате, когда у меня на трассе темно, когда у меня не светит экран сильно, и когда я вижу фонари сзади, а так все сливается, и там еще такие, не знаю, такое освещение странное в R-Factor'е, что иногда блестит трасса и сливается именно асфальт с поребриками, совсем сливается. Поэтому я специально попросил, чтобы мои стенты делали ночью, потому что я ночью готов максимально быстро ехать. Видно лобби слева сверху, онборд напарника. Ну, не знаю, если Хункаделли сидит постоянно на сервере, значит, он как бы плохой человек, потому что в правилах говорится, что если вы отъездили, вам нужно покинуть сервер. Вот и все. Все, ребят, я буду... офать, так что приходите, я вам сейчас точно скажу, кто не будет спать. Кто не будет спать, я вам сейчас скажу, во сколько приходить точно. Ну, если все по плану, если без красных флагов, без ничего, то мой стинт будет... Ну, в три ночи, в 3:03 по Москве. Поэтому я думаю, стрим я подключу минут за 10. То есть в 2:50 по Москве. Поэтому, если не будете спать, приходите. На этом же канале, этот же стрим. Будет новый, но на этом же канале. Так что, все, ребят, всем большое спасибо, что пришли. Извините, что я так мало читал чат. Ну, объективно, самое... Ну, крупное соревнование, я еще никогда так не нервничал в симрейсинге именно. Плюс я еще болею, и как бы приходится еще больше сил тратить, чтобы сконцентрироваться на том, что происходит. Поэтому не было прям особо сил читать, поэтому...
Поэтому вот так. Всем большое спасибо, ребят, то, что были. И если будет время, приходите в 2.50 по Москве смотреть. Это будет ровно половина гонки. Так что приходите.